Україні потрібна допомога не на словах, а на ділі. Ми приїхали, щоб здобути щось подібне до плану маршала для України: пакет економічної і політичної допомоги, щоб зупинити насильство, відновити економічне зростання країни, розслідувати усі злочини проти людей і покарати винних у кровопролитті. Не економік світуєшніндика. Дайте ж депутату государстві Я имею в виду всех нас, не только Европу, но Европа, полагаю, кровно заинтересована в поддержании стабильности и мира на Украине. Однако помощь из финансовых институтов ЕС Украина получит только, если подпишет соглашение о реформах с Международным валютным фондом. Глава нового правительства Арсений Яценюк уже обещал, что все условия МВФ будут выполнены, хотя реформы, по его признанию, предстоят болезненные. Еврокомиссия этот подход одобряет. Спасите меня, помочь, на помочь. Спасите меня. Хочу на сюда забраться. Помогите, спасите. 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 снимите меня. Ради Бога, прыгал! снимите меня. А? Снимайся, прыгай! Кто там? А? Снимите меня. Куда прыгать? Как прыгать? Боюсь. боюсь. Боюсь, боюсь. Прыгай! Я лестницу принес. Лестницу? А зачем мне лестница? Она все равно до меня не достанет. Спуститься не может? Не может. Принеси веревку. Веревку? Да. А. Забрасывай наверх. А зачем забрасывать? Да, А как ты его снимать собираешься? Кидай! Не привязывай к дереву, не привязывай, а? намотай на руку. Хорошо, я сейчас намотаю на руку вот так. Возьми веревку и держи ее покрепче. А ты будешь тянуть. Подожди, Маркос, не дергай, я еще хорошо не намотал на руку. Вот сейчас тяни. Раз, раз, раз. Подожди, подожди, что ты делаешь? Что вы, братцы, с ума сошли? А -а -а. Зачем веревку принес? Ну не знаю. Два дня назад мы точно так веревкой Мурмана из колодца узнали.